Всем привет. Стоит такой храп. Пойду посмотрю, кто там храпит. Нюша храпит. Самая старшая свинья. Нюша. Храп, конечно, стоит. Будь здоров. Попытаюсь зайти к ней в загон потихонечку. Такой вот хороший. А ну, подъем! Засранка исхрапелась, Нюша. Нюша. Кошмар. До лампочки все. Вообще до лампочки. Щеки наела вон. Тебе весу килограмм 120, наверное, стало. Вот это да. Нюша! Нюша! Нюша!